люблю тебя, поздравляю тебя с этим праздником. Мам, ты самая классная. Я тебя люблю и поздравляю с этим праздником, который для наших мам. Дорогие мамы, я желаю, чтобы вы были здоровыми, любили своих детей и дети вас. Я желаю вам всего доброго и хорошего в своей жизни. Поздравляю, мама, желаю, чтобы все в твоей жизни было прекрасно, чтобы ты не ругала своих детей. Мама, ты такая главная, я тебя люблю. Желаю добра и счастья. Я буду слушаться тебя. Дорогая мама, я желаю тебе счастья, здоровья и чтобы каждый день был праздником. Я тебя люблю! Мамочка, я тебя поздравляю! С днем матери! Свет в окне, мы вместе, на душе светло. Мамочка родная, как с тобой тепло. Жизнь мне подарила, мамочка моя. Больше всех на свете я люблю тебя. С днем матери. Привет, мам. Поздравляю. Все в ней, особенно мою маму, за то, что она красива. Все мамы хорошие, а моя самая лучшая. Поздравляю всех взрослых, всех мам с величайшим днем, особенно мою. Днем матери, я тебя очень люблю. Прости меня за все, что я сделал плохого. Мам, я очень тебя люблю. Благодарна за то, что ты есть. Всего самого лучшего. Я желаю маме, чтобы у нее было все хорошо, чтобы у нее было хорошо успехов на работе, чтобы у нее хорошо было в жизни, чтобы у нее было много хорошего. Я желаю маме всего хорошего. Я люблю маму очень сильно. Я желаю ей счастья на работе. И желаю, чтобы она не болела. Я сильно люблю маму. И желаю ее, говорю ей с праздником. Мама, я тебя поздравляю с днем мамы. Желаю, чтобы ты была здорова, чтобы ты долго жила. Я обещаю тебя слушать и получать хорошие оценки.